вкус у пиваса конченый. Что мы сейчас будем делать? Мы сейчас поедем в чащу, убивать кабанов, насиловать местных выдр и пить алкоголь. Спасибо. Спасибо. Это экран серый. Идет дождик. Я прикрываю камеру. У Володины боты. Мы их так долго ждем. Они такие долгие. Они очень... Быстрее, быстрее! Глеб! Склеп! Олени, там насрал кабан! Там насрал кабан! Там насрал кабан! Там насрал кабан! Интриги, скандалы! Интриги! 8700 320 88! Лучше позвони, чем интриги, дуры! Уходи! Интриги! Не стесняйся, девочка! Доживись! Сейчас у нас буде дуже добре. Добре буде сало. Добре обеди, будем горілочку, сальцо Сальцо кушати. кушать, це да. Давай, хозяйочко. Хозяюшку давай, зажигай. Ви в думу зараз пошли. Думаю, нет, я цей президент цього місця. Добро пожаловать. Дякую. Роби. Роби, считай. Цього хлопець Володь. Раб, считай місний. Ксень, особо дуже добре. Потрахователь особи. Не пособо трахатель. Не добре місце, добре. Цього місця вона офіціант. Хату жрачка делаєш. Хату жрачка делаєм, да. Таверма умо. Мораладас. Мене звати. О, кроватка потрахушка. Ну, це добре дуже. Вот, трах-трах, Андрей. Ладно. Сейчас пойдем на второй этаж. Там непонятные вещи творятся уже в который час. Какие-то стуки, шумы. Кто-то Я ходит тоже на их втором этаже, слышал. кто-то ходит там. Постоянно. Идем. Что случилось? О, Господи. Шапку на нахуй. Скажите мне, что вы делаете? Мы сейчас собираемся сделать факелы. Они будут супер мощными, мы будем бороздить по лесу, Серьезно? пугать леших. Фонаренко пришел. Я леший. Бондарь. Бондюэль. Изюм. Как ты там еще называешь? Будель, изюм. Давай делай. Димон, пошли. У меня нету ботинок, блядь. О.
Ага. Все, у нас привал. Лесное это единение. Я лес. Как ты дошел до этого? Я мох. Как ты смог стать мухом? Блядь, мне кажется, Опищенный просто. В каком-то варианте. Я мох. Да, мы дошли до этого. мы не можем просто остановиться теперь. Мы везде будем разжигать костры, сжигать церкви, дома, школы. И насиловать местных. Да, и насиловать местных выдох. Чаще дорожче. Ну, это у Стаса больше получается. Стас? Мне так нравится мой нос.